Хорошо, ну что, давайте мы с вами приступим. ¿No? Hola, vamos a empezar hoy И поговорим на суперважную тему, y vamos a hablar sobre un tema muy importante которая разрешит все наших 100% всех наших проблем. que va a tener que decide nuestros todos problemas. И мы с вами говорили, что обетования, благословения Божьи принадлежат не тем, которые просто слушают, Y nosotros hemos aquí hablado que promesas y bendiciones no todos van a cumplir para las personas que escuchan, pero que están cumpliendo. то есть благословения принадлежат не тем, которые слушают, а те, которые слушают и делают. Bendiciones pertenecen no para que escuchan, pero para quien están trabajando, cumplen Я compromisos. не перестану напоминать об этом. Yo no voy a terminar no hacer esto. Тема, о которой мы будем говорить сегодня, это заповеди Господни. La tema que hoy vamos a hablar sobre los mandamientos del Señor. Кто у нас первый раз, то вы должны понимать, что после того, как мы будем говорить определенное послание, у нас будет дискуссия, обсуждение этих тем. Quien está aquí primera vez lo saben que después de predicación vamos a tener un tiempo para preguntas y respuestas. Поэтому у кого есть какие-то вопросы, у кого есть какие-то мысли, мы после этого сможем это все обсудить. Por eso, si alguien tiene unas preguntas, después vamos a tener una conversación. А сейчас давайте приступим непосредственно к материалу. Y ahora vamos a escudriñar nuestro tema. Мы уже несколько собраний говорим о таком празднике, как праздник Шавуот. Nosotros ya unas reuniones hablamos sobre mandamientos. Все знают, особенно с христианских кругов, это праздник Пятидесятницы или Троицы. Shavuot, todos lo saben, de iglesias pentecostales, que es una fiesta pentecostés. И кто хочет еще больше разобраться и глубже, и не был на этих собраниях, может изучить это все в интернете, посмотреть. Y si queréis escudriñar más profundo, podéis mirar en las redes sociales, en nuestra YouTube. А мы продолжим говорить о заповедях Господних. Y nosotros seguimos a hablar sobre mandamientos del Señor. И начнем мы с вами определенные вещи, как же первая церковь начала принимать к себе в общество людей. Y vamos a mirar cómo la primera iglesia, la primitiva, empezaba a tomar las gentiles a su comunidad. То есть, что нужно сделать, чтобы стать частью Божьего народа? Entonces, ¿qué tenemos que hacer para estar una parte? Какие требования были для людей, которые пришли? ¿Qué ellos tienen que hacer las personas que solamente ahora han venido a una comunidad? Давайте мы откроем Деяния 15 главу. Все Vamos. откроем Деяния 15 главу. Vamos a abrir Evangelio, Hechos 15. Деяния 15 глава, 19 стих. Evangelio, Hechos 15, desde verso 19. Мы знаем, что первая община, она была еврейская. Nosotros sabemos que la primera comunidad era hebrea, judía. Иешуа был евреем. Yeshua era hebreo. Все апостолы были евреями. Todos apóstoles eran hebreos. Новый Завет был написан евреями. Nuevo Testamento estaba escrito por hebreos. И церковь, которая началась после Христа, она была полностью еврейская. Y la iglesia cual comenzó después del Cristo era hebrea. В день Пятидесятницы собрались одни евреи на праздник Шавуот. El día Pentecostés estaba uniendo hebreos. И излился Святой Дух только на тех евреев, которые там были. Y en este día derramó Espíritu Santo a ellos. Это очень супер важно. Esto muy importante. Там не на всех подряд излился Дух Святой. Ahí no derramó Espíritu Santo a todos, cualquiera. Если мы внимательно посмотрим, там были собраны только иудеи с разных местностей, которые приехали. Si nosotros vamos a escudriñar muy profundo, allí hay solo hebreos, judíos, que ha venido de todas naciones, de todos pueblos. Почему это важно? ¿Por qué es muy importante?
Потому что все иудеи, они жили уже по так называемому Ветхому Завету, как говорят церковные люди сегодня. Porque los judíos estaban viviendo con Antiguo Testamento. Они жили по Божьим заповедям, Ellos vivían con mandamientos de Dios. и они соблюдали все постановления Всевышнего. Ellos siguiendo con mandamientos de Dios. И они даже приезжали с разных местностей, с Испании, с разных других стран для того, чтобы прийти на поклонение Всевышнему в Иерусалим. Y ellos entonces como peregrinajos ha venido de todas naciones y pueblos, por ejemplo, de España a Jerusalén. И тут пришел такой момент, когда Дух Святой излился и на язычников, и первым человеком, который в этом участвовал, был Петр. Y allí nos vemos que Espíritu Santo derramó sobre gentiles y primero ejemplo es apóstol Pedro. И он увидел, что Дух Святой излился и на язычников, как он говорит, и как и на нас вначале. Y él visto que el Espíritu Santo derramó a gentiles como primero a judíos. Ладно, Дух Святой излился на нас, как евреев, это понятно. Bueno, si Espíritu Santo derramó como en judíos, entendemos. Потому что Бог был их отцом на протяжении тысячелетий. Porque Dios era su Dios miles años. Каждый еврей был в завете, Авраамовом завете, он был обрезан. Cada hebreo estaba en pacto con Dios, estaba circuncidado. Они все прекрасно понимали, что такое идолопоклонство, идолослужение, они во всем этом разбирались. Ellos entendieron qué es idolatría, qué es brujería. И тут Дух Святой неожиданно для Петра изливается на какой-то дом Корнилия. Y después el apóstol Pedro lo ve que Espíritu Santo derramó sobre gentiles en una casa de Cornelio. Но мы знаем, что Корнилий не просто был каким-то язычником проклятым. Pero nosotros sabemos que el Cornelio no era un gentil maldado. Корнилий был написано человеком, боящимся Бога. Cornelio era una persona que temiendo a Dios. Его десятины, милостыни пришли на память пред Богом. Sus diezmos y lisonjas ha venido al recordatorio de Dios. То есть мы должны с вами понимать, что Корнилий тоже не был каким-то непонятным язычником. Nosotros tenemos que entender que gentil Cornelio no había solo gentil maldad. Новый Завет говорит, что он строил синагоги. El Nuevo Testamento dice que él construyó sinagogas. То есть он вкладывал себя в еврейского Бога, в служение на этой земле. Que significa que él toda la vida entregó a Dios a ministerio. И в народе его называли боящийся Бога. Y su pueblo, él tenía un título que él teme a Dios. Если мы поднимем еврейскую традицию того времени, Si nosotros vamos a mirar tradición judía, кто были такие боящиеся Бога? ¿quién era que temen a Dios? Это люди, которые полностью чтили Бога по всем заповедям и постановлениям. Había la gente cuales escuchaban o honraban a Dios y mandamientos. Единственное, что они не делали, мужчины не делали обрезания. Es único que ellos no haciendo única cosa, circuncisión. И не могли принимать Пасху, соответственно. Y no podría tomar el Pesaj. И вот к этому человеку пришел Дух Святой первый раз. Y a esta persona primera de gentil que ha venido Espíritu Santo. И после этого начались случаи, когда язычники также начали уверовать, и на них также начал сходить Дух Святой. Y después ha venido más casos cuando Espíritu Santo derramó sobre gentiles. На одних язычников, на вторых, на третьих, на четвертых, на пятых, на шестых. A unos, segundos, terceros, cuatros, quintos. И тут братья-евреи, которые были в тот момент апостолами. Y después hermanos que eran judíos apóstoles. Для них стал вопрос, а как же этих всех необрезанных принимать в общество вообще? Y entonces ellos tenían dudas, ¿cómo tenemos que tomar gentiles en nuestra comunidad, que eran no circuncidados? Вы же все знаете, что многие люди в то время, они думали, что Иисус это очередное божество, которое пришло. Vosotros lo sabéis que muchas personas en este tiempo pensaban que es una persona divina.
Они думали, был Зевс, Аполлон, и тут появился еще Иисус Христос. Ellos lo creen a muchos dioses, Zeus, Apolón, y pensaban que ha venido un dios más. В головах у язычников было очень много всякого того, что не должно было быть у нормального человека, который чтит Бога. En la mente de gentiles había muchas cosas que no tenía que haber en una persona creyente. Но на них удивительно тоже начал сходить Святой Дух. Pero increíble, Espíritu Santo empezó a derramar sobre ellos. И вот тут эти все апостолы начали думать, евреи. Y aquí apóstolos, judíos, hebreos empezaron a pensar, Как же этих всех вот теперь принять в наше общество, если мы нормальные люди, а вот эти, какие-то, непонятные? ¿qué tenemos que hacer ahora con gentiles? Porque nosotros judíos normales y ellos no sabemos qué hacer con ellos. У нас нет идолов, Nosotros no tenemos idolatría, мы не поклоняемся ни шаманям, ни колдуем, ничем не занимаемся. no adoramos a otros dioses, no hacemos brujerías, hechizos. Мы чтим единого Бога, Nosotros honramos a un Dios universo, строим свои семьи, как Бог сказал. construimos nuestras familias, como Dios dicho. А как же ж принять вот этих, на которых также Дух Святой сходит? Pero ¿cómo vamos a hacer con estos? Но Que también derramó Espíritu Santo. не полностью не образованные, как же их принять? Pero ellos están analfabetos. ¿Cómo nosotros vamos a aceptar a ellos? Я думаю, что если мы с вами начали бы церковь где-нибудь там какой-то, с какими-то дикарями, Yo pienso, si nosotros empezamos una iglesia, por ejemplo, en África, то правильно было бы сразу принять несколько правильных заповедей. es correcto tener unos mandamientos. Для начала, дорогие мои, давайте перестанем друг друга кушать. El primero empezamos un mandamiento, no vamos a comer uno a otro. А потом мы с вами уже что-то сможем о чем-то разговаривать. Y después ya podemos algo hablar. И вот такая же картина была в первое время, в первом веке. Y esta imagen había en primer siglo. Апостол Павел поехал проповедовать язычникам. Apóstol Pablo iba a predicar a gentiles Вместе с Варнавой. con Barnaba. И огромное количество язычников начало верить, что есть еще один Бог Иисус, и о том, что действительно есть искупление, прощение грехов. На них начал сходить Святой Дух. Y mayoría gentiles empezaban a pensar que hay otro más Dios como Jesús, que también le da redención, salvación. И по этому поводу Павел вместе с Варнавой переезжают в Иерусалим. Y por eso Pablo con Barnaba vuelve a Jerusalén. То есть, а что же делать с этими уверовавшими язычниками вообще? Y ellos piensan, ¿qué vamos a hacer con los gentiles creyentes? А почему в Иерусалим? ¿Por qué en Jerusalén? Потому что в Иерусалиме была главная церковь. Porque en Jerusalén hay la primitiva iglesia. Там был Петр, Ahí Pedro, Иаков Santiago, и Иоанн. Juan. Написано «почитаемые столпами». Es como unos las columnas honradas. Замечательно. То есть были основополагающие люди в Иерусалиме. Allí había fundamentales personas. И вот они приехали как бы туда, и как же решать вопрос, а как же этих всех язычников в церковь-то принять? Y ellos empezaban a pensar en su comunidad qué van a hacer. И вот мы с вами приступим теперь. Y vamos a empezar. Деяния 15 глава. Hechos 15. Интересно, здесь такой апостол выступает и говорит. Apóstol Pablo dice, Иаков. «Посему я полагаю не затруднять обращающихся к Богу из язычников». Apóstol Santiago dice, por lo cual yo juzgo que no se inquiete a los gentiles que se convierten a Dios. Обратите внимание, есть такая очень интересная вещь. Написано, я полагаю не затруднять обращающихся к Богу. То есть есть, понимаете, смотрите, для того, чтобы стать частью Божьего народа, Pongáis atención que él dice que no se inquiete a los gentiles que se convierten a Dios. в иудейском движении было следующее. Ты хочешь следовать Богу Авраама, Ицхака и Якова, тебе нужно идти в Ешиву. En movimiento judío, si tú quieres estar en la fe, estar creyentes en Dios, Abraham, Isaac y Jacob, tienes que empezar a escudriñar Shivu. Что такое Ешива? Yeshiva. Ешива. ¿Qué es Yeshiva?
Это школа по обучению, семинария. Es un colegio, es un college. Если язычник говорил, я хочу служить Богу Авраама, Ицхака и Якова, Si un gentil dicho, yo quiero servir a un Dios de Abraham, Isaac y Jacob, он поступал в Ешиву, él tenía que entrar a Yeshiva, и в Ешиве его учили. y в Yeshiva ellos escudriñaban a él. Людей кушать нельзя, Las personas no tienes que comer, поступать нужно так-то, вот так-то, вот так-то. tienes que hacer por puntos. Это Бог любит, это Бог ненавидит. Esto Dios ama, esto odia. И чтобы язычнику стать прозелитом, то есть стать частью Божьего народа, Y para un gentil ser una parte del pueblo de judíos, раньше, antiguamente, им необходимо было пройти от 5 до 8 лет обучения в Ешиве. ellos tenían que escudriñar en este colegio de 5 a 8 años yeshiva. Как вы думаете? ¿Cómo pensáis? Нормально? ¿Puede ser? У нас образованное должно быть общество. Que nuestra congregación tiene que ser educado, analfabeto. Представляете, 8 лет тебя обучают в Ешиве. Как жить, кому ты поклоняешься вообще для начала? Перед кем ты ходишь? Что ему нравится, что ему не нравится? Imagináis que 8 años tú tienes que escudriñar y saber Dios quién Él. И в конечном итоге Y al final, человек уже делал обрезание, если это мужчина, esta persona va a pasar por circuncisión и становился частью Израиля. y después ya una parte de Israel. А тут на язычников Дух Святой излился без всего. Y en este caso nosotros vamos que el Espíritu Santo derramó a gentiles sin escuelas, sin escudriñar nada. И когда вы читаете Деяния апостолов, Y cuando lees Hechos de Apóstolos, написано при долгом рассуждении. se escribe que ellos pensaban largo tiempo. То есть для апостолов евреев была загадка, как это на них вообще что-то излилось, вообще могло на них что-то излиться вообще от Бога. Y para apóstoles había un enigma, ¿cómo puede ser así? Но принять-то их как-то надо в общество. Pero aceptar en una comunidad, ¿cómo? И вот по этому поводу собрался целый собор. Entonces había una reunión de un concilio. Первый Вселенский церковный собор. Primero, concilio universo. И мы читаем. Y vamos a leer. 19 стих. «Посему я полагаю не затруднять обращающихся к Богу из язычников, Por lo cual yo juzgo que no se inquieta a los gentiles que se convierten a Dios, а написать им, sino que se les escriba чтобы они воздерживались от оскверненного идолами, que se aparten de la contaminación de los ídolos, от блуда, de fornicación, удавленины de ahogado и крови, y de sangre, и чтобы не делали другим, чего не хотят себе». y que no hacéis que no quieren a sí mismo. Написать им, чтобы они воздерживались от оскверненного идолами, Se escriba que se apartan de la contaminación de los ídolos, от блуда, de fornicación, от крови, de sangre, и поступали с другим, как ты хочешь, чтобы поступали с тобой. y hacía con su próximo como con su mismo. Если вы изучите, что это за 4 такие постановления, Si vosotros vais a escudriñar estos 4 estatutos, то в еврейской устной традиции, en hebrea tradición de oral, начиная со 2 века до нашей эры, se empieza del segundo siglo hasta el Cristo, были выработаны определенные постановления, как они назывались 7 заповедей Ноя. había estatutos que se llamaban 7 mandamientos de Noé. То есть минимальные постановления, необходимые для язычников. Минимальные. Entonces, estos estatutos eran mínimo que tiene que cumplir un gentil. И вот мы видим здесь, эти апостолы принимают на этом соборе первое, что нужно, в чем нужно ограничить язычников, чтобы им не мешать обращаться, пускай они обращаются. Да, но давайте мы не можем их принимать, какие они есть. Y en este concilio nosotros vemos
como ellos no inquieten, no ponen cargos demasiados, solo dan estos mínimos. Да, давайте дадим эти минимальные требования для них. Para ellos, esto mínimo que tienen que cumplir. Воздерживаться от оскверненного идолами, Contaminación de apartarse de los ídolos, от блуда, de fornicación, удавленины ahogado и крови. y la sangre. Мы когда с вами разбирались на эту тему. Ya hemos esto escudriñado aquí. То есть все понимают, что нельзя пить кровь, Todos entienden que no tienes que tomar la sangre, нельзя кушать кровяную колбасу с гречкой. no puedes comer На una Запад- butifarra con sangre, Почему говорю с гречкой? Потому что на Украине так готовят, con sésamo, на Западе. porque en Ucrania se hace butifarra con sésamo. Испанцы тоже любят кровяные колбаски. Aquí se hace con arroz. Этого всего кушать нельзя. Esto no podéis comer. Это обязательный запрет для любого христианина. Es una obligación que no puedes hacer. Неважно, ты католик, или ты православный, или ты протестант, или ты мессианский еврей, неважно вообще кто ты. Es una prohibición que tú no tienes que esto comer. Tu carismato, protestante, igual, no tienes que comer. Нельзя кушать какое-нибудь животное, которое, или птицу, которая задушилась, No tienes que comer un animal ahogado в которой кровь осталась внутри жертвы. en cual se quedó una sangre. И второе толкование, мы с вами говорили, что была традиция такая, отрезать часть живого животного. Когда ловили животное, отрезали от него часть и отпускали животное, и ели вот эту часть. Y otra interpretación le dice que había también un ritual que ha cogido un animal y una parte ha cortado de este animal con la sangre, То есть издевались над животными. que es hecho un sufrimiento para este animal. Словили большого здорового теленка. He escogido una grande ternera joven. Они понимают, что они его не съедят. Ellos entendieron que no van a comer Кусок ноги отрезали, животное отпускали. porque es grande, entonces acortaron una parte de la cadera y dejaban pasar. Господь запрещал это делать своему народу. Dios prohibido hacer esto para su pueblo. И вот эти требования выносятся язычникам, как обязательно. Y esto tenía que hacer también gentiles, este mínimo. И воздерживаться от всякого вида блуда. Y también apartarse de adulterio. Поступать с другим так, как ты хочешь, чтобы поступали с тобой. Hacer con tu prójimo como tú quieres que prójimo pasa contigo. И многие сегодня церковные люди говорят, все, больше ничего делать не нужно. Y muchas iglesias dicen, ya no hay que hacer nada. Но если мы посмотрим внимательно, что написано дальше. Si nosotros vamos a mirar con atención que escribe más adelante, И давайте мы посмотрим с вами. vamos a mirar 21 стих. Деяния, 15 глава, 21 стих. Hechos 15:21. «Ибо закон Моисеев от древних родов по всем городам имеет проповедующих его и читается в синагогах каждую субботу». Porque Moisés desde tiempos antiguos tiene en cada ciudad quien lo predique en las sinagogas donde es leído cada día de reposo. И для многих церковных людей сегодня, слушай, а что здесь написано, вообще непонятно. Y mayoría creyentes van a pensar, ¿qué es esto? Во-первых, почему в субботу? Porque primero es sábado И при чем тут закон Моисеев? y ¿qué significa ley de Moisés? Потому что первая церковь не считала за авторитет Библии, как Божьего Слова, послание апостола Павла. Porque la primera, la iglesia no ha leído el Nuevo Testamento. Мы знаем, что авторитет книгам Нового Завета окончательно приняли в 400-х годах нашей эры. Nosotros lo sabemos que ha aprobado Nuevo Testamento en 400 años después del Cristo. Никто не мог читать послание Иакова и сказать, это Божье Слово. Nadie allí no ha leído un mensaje de Santiago y le ha dicho que es palabra de Dios. Это объяснение Иакова на некоторые вещи из Торы. Так можно было сказать. Es una enseñanza de Santiago como entienden la Torá. Потому что в первой церкви, которая образовалась в тот момент,
Porque en la primera iglesia que estaba la primitiva iglesia que estaba antiguamente, были в основном одни евреи. había hebreos, judíos, И приходили туда язычники. y también llegaron gentiles. И им сказали, вы хотите быть с нами, на вас же сошел Дух Святой. Y ellos dicho, nosotros queremos estar con vosotros. И они говорят, да, мы хотим быть с вами. Они говорят, подождите. Y ellos dicho, sí, nosotros queremos estar con vosotros, pero apóstoles dicen, esperáis. Язычники говорили, мы верим в Иисуса. Gentiles dicen, nosotros creemos a Jesús. И евреи сказали, подождите. Hebreos dicen, esperáis. Хотите быть частью нашего общества? ¿Queréis estar una parte de nuestra comunidad? Нужно не участвовать в вопросах с идолами. Hay que apartarse de la idolatría, Воздерживаться в употреблении пищи идоложертвенного. apartarse de la comida que estaba entregada a ídolos. Перестать пить и есть кровь. No tienes que tomar la sangre de los animales. Перестать заниматься сексуальными всякого рода извращениями. No tienes que hacer las fornicación. И лишь после того, как вы готовы на эти условия, Y después, si vosotros vais a aceptar estas condiciones, можете входить в наше сообщество. ya podéis estar en nuestra comunidad. Только так язычник мог стать частью так называемой церкви. Solo en este caso, un gentil podría estar en comunidad. Ну и так называемой церкви-то не было. Pero la iglesia aún no había. Были синагоги. Había sinagogas. Написано, многие начальники синагог уверовали в Иешуа. Está escrito que muchos hebreos, judíos de sinagogas, creyeron a Yeshua. И поэтому первая община, первая церковь, она не собиралась в церквях. Por eso la primitiva iglesia no congregaba en las iglesias. Это мы сегодня можем. Ты в какую церковь ходишь? Я в баптистскую, я в пятидесятническую, я харизматическую, я там в костел хожу католический, я там хожу в православный храм. En nuestro tiempo, cuando tú preguntas a una persona en qué iglesia tú vas, ella te contesta bautista, pentecostés, ortodoxos. То есть в тот момент вообще этого всего не было. En la iglesia, la primitiva, no había esto, solo Была еврейская синагога. sinagogas de judíos, hebreos. И туда начали приходить язычники. Y entonces ahí ya llegaron gentiles На определенных условиях. con condiciones. Они должны были сразу же принять определенные требования для человека, который хочет быть частью нашего общества. Ellos tenían que tomar estas condiciones para estar una parte de comunidad hebrea. Воздерживаться от оскверненного идолами, Apartarse de idolatría, от блуда, de fornicación, удавленины de ahogado и крови. y de la sangre. Вы знаете, что даже элементарные вещи сегодня многие верующие даже их не знают. Vosotros sabéis que estas condiciones algunos creyentes no lo saben. Я разговаривал с одним человеком, который торговал колбасой. Yo hablaba con una persona que estaba en mercado y vendiendo chorizo. Он был верующим человеком. Él era creyente И у него папа был пастором. y su padre es pastor. И он продавал прекрасно кровяную колбасу всем. Y él estaba vendiendo muy bien chorizo, butifarra de la sangre. Я спросил его, послушай меня, ты понимаешь, что ты этого не имеешь права делать? Él dice, escúchame, tú no tienes que hacer esto. И он говорит, ну мы верим в Иисуса. Y él dice, pero nosotros creemos a Да, Jesús. я говорю, да вы можете в кого угодно веровать. Писание запрещает это есть людям. Y yo digo que vosotros podéis creer, pero la escritura prohíbe hacer esto. Угодно было Святому Духу ограничить людей от этого. Вы не имеете права это делать. Espíritu Santo quería esto, hacer esta apartación de sangre. Поэтому с кровяной колбасой нужно подвязывать. У кого еще там? Por eso con butifarra, con la Перестать sangre, кушать. hay que no comer. Перестать кушать. Tienes dejar comer. Хороший вопрос.
Muy buena pregunta. Не, у нас в Грузии даже это не знают, даже до сих пор. Ну, это постановление христианам. И его Украина попробует. Это Церквям. Esto es un estatuto para cristianos. Мы уже наелись. Уже все. Не, отлично, отлично. Двигаемся дальше. Хорошо сказано. Vamos más adelante. Продолжаем, это все обсудим. Continuamos, vamos después a hablar. И мы видим о том, что есть определенные требования, что, чтобы частью стать Божьего народа, Бог через первоапостольскую церковь дает постановления, ограничивающие язычников. Y nosotros vemos entonces que hay unas condiciones. И есть такие верующие, которые говорят, да Богу все равно, что мы едим. Y hay creyentes que dicen que a Dios igual no importa que nosotros comemos. А главное, что мы всех любим. Muy importante que nosotros amamos a todos. Я говорю, дорогие мои, это у вас первое, что я вижу у вас, это полная ненависть к Всевышнему. Yo digo, es primero que vosotros odian Altísimo. Всевышний ясно и понятно запретил о том, что если ты любишь меня, то ты должен соблюдать мои заповеди, его слово. Altísimo le he dicho, si tú amas a mí, tienes que seguir con mis mandamientos. Если ты пьешь кровяку, извини меня за выражение, то ты идешь против меня, говорит Бог. Si tú estás tomando la sangre, tú estás contra de mí. Поэтому это все очень серьезно. Por eso esto muy serio. И всей церкви сегодня нужно прийти к пониманию даже элементарных вещей. Y toda la iglesia tiene que saber estas condiciones mínimo Чтобы хотя бы стать частью церкви вообще. para ser una parte de la iglesia. А дальше написано. Y más adelante, Потому что закон Моисеев porque Moisés от древних родов по всем городам имеет проповедующих его и читается в синагогах каждую субботу. desde tiempos antiguos tiene en cada ciudad quien lo predique en las sinagogas, donde es leído cada día de reposo. Пускай дальше язычники приходят уже к нам, Entonces, gentiles pueden venir a la sinagoga. мы им сделаем скидку, Nosotros vamos a hacer una oferta, но в обязательном порядке воздерживаться от самых главных вещей, pero obligatorio apartarse de estas condiciones, потому что так было написано угодно Святому Духу. porque el Espíritu Santo esto quiere. Послушайте, очень важно. Es muy importante, escucháis. Это не человеческое решение. Esto no una decisión de un humano. Так было угодно Святому Духу, написано и нам. Esto una decisión del Espíritu Santo y nosotros, Dios. Dios. Поэтому это не то, что каждая церковь себе выбирает определенные постановления. Es no porque la iglesia ha Гамлет. escogido estas condiciones. Это постановление, которое Бог дал для всего народа Всевышнего, не для каких-то там, для них да, для них нет. То есть это требование. Estas condiciones para todos, para pueblos, quien cree al Señor, no para un pueblo y para otro no. А потом дальше написано. Y después está escrito. Значит, теперь они пускай посещают наше собрание. Entonces ellos pueden venir y reunirse con nosotros. Мы их примем как верующих в Иисуса, как наших братьев и сестер. Nosotros vamos a aceptar como hermanos y hermanas. А дальше каждую субботу, Y después cada sábado, опять же хочу остановиться на этом, quiero aquí prestar atención. Никто никогда в голову не приходило в Первоапостольской церкви праздновать воскресенье. Nunca no se sucedió en su mente, no ocurría en su mente celebrar el día festivo en domingo. Это все было выработано позднейшей церковью. Esto ha venido ya más tarde. Нету ни одного постановления в Библии, что нужно отмечать День воскресный. No hay ningún estatuto que hay que tener un día de reposo en domingo. Господь говорит, седьмой день, суббота, Господу Богу твоему. Dios dice, séptimo día de reposo para tu Dios. Некоторые говорят, а я когда захочу, у меня Sexto. Я делаю седьмой день тогда, когда я захочу. Седьмой день? Да, когда захочу. Делаю, когда захочу. Séptimo. Yo quiero hacer séptimo día cuando quiero. Хорошо. Bueno. А Бог говорит, седьмой день, суббота, Господу Богу твоему.
Pero Понятно? Dios dice séptimo día es sábado. Да, и говорит, уточняет, что седьмой день это шаббат, это не воскресенье, не понедельник, не какой-либо другой день. Y está escrito que séptimo día es día de Dios, es sábado, Но сегодня многие смотрят на всех, которые делают это все вокруг. pero mayoría hoy miran alrededor И вообще считают, что просто Иисус воскрес, поэтому мы празднуем воскресенье. y piensan que Jesús resucitó en domingo, entonces vamos a celebrar un domingo. Это церковная басня. Es una parábola de iglesia. Мы можем собираться в воскресенье, Nosotros podemos reunirse мы можем en собираться и в domingo, понедельник, en lunes, мы можем собираться в любой день недели, en cualquier día, но есть определенный день, в который Бог хочет видеть своих людей. pero hay un día en que Dios quiere ver su aceptados, sus creyentes. Хорошо, мы сейчас затронем тоже шаббат немножко дальше. Vamos a hablar más adelante por este tema, Ну, каждую субботу все собирались вместе, евреи и язычники. pero cada sábado todos gentiles y todos judíos se reunieron juntos. И на каждом собрании не читались послания Петра. En cada congregación no ha leído mensajes del Pedro. На каждом собрании не читались Евангелия. En cada congregación no ha leído Evangelio. Написано, каждое собрание читался закон. En cada congregación he leído la ley. Как вам такое? Ну, так написано, Деяния 15 главе. Aquí se escriben en Hechos 15. Закон Моисеев каждую субботу читается. El ley de Moisés cada sábado está leído А зачем он там читался? porque él estaba leído. Для того, чтобы язычников научить, как нужно жить дальше. Para enseñar a gentiles cómo vivir. Знаете, проблема сегодняшняя, я вот что сталкиваюсь в пасторском служении. Hay un problema hoy en servicio pastoral. Постоянно какие-то семейные проблемы у людей. Hay muchos problemas de familias, matrimonio, Но мы же в церкви. pero nosotros estamos en iglesia. У нас не должно быть семейных проблем. Nosotros no tenemos que tener los problemas Нам- en matrimonio. Нам нужно научиться решать эти все вопросы. Не должно быть такого, это неправильно. Это Нас- незнание закона. Nosotros tenemos que saber cómo vivir sin estos problemas. Это, Si vienen problemas, entonces nosotros no sabemos leyes. это потеря приоритетов, где муж, где жена. Es entonces ya no hay autoridad donde un esposo, donde esposa, Где дети? donde los hijos. Все верят в Иисуса Todos creen a Jesús и вместе с Иисусом разводятся. y con Jesús están en acto de divorcio. Так в чем проблема тогда? Entonces, ¿dónde es problema? Может, мы просто говорим об Иисусе, Puede ser hablar sobre Jesús вместо того, чтобы говорить о том, о чем Он учил. y no hablar que Él enseñando. Мы можем говорить о Его личности. Nosotros podemos hablar sobre su persona, Так а Он говорил, как жить надо. pero Él enseñaba cómo tú tienes a vivir. Так давайте перестанем говорить просто о Нем, а начнем говорить о том, о чем Он учил. Entonces empezamos a escudriñar que Él enseñaba, no solo sobre de Él, О чем учила первая церковь? que escudriñaba la primitiva iglesia. Она не просто говорила: Иисус, мы Тебя любим, мы верим в Тебя. Ella no solamente le ha dicho yo amo a Yeshua, Они все принимали Духа Святого ellos todos aceptaron el Espíritu Santo и каждую субботу сидели и изучали закон. y cada sábado estaban en sinagogas escudriñando la ley de Dios. Если я муж, то как я должен себя вести как муж? Si yo esposo, ¿cuáles condiciones tengo que cumplir como un esposo? Если я жена, так что мне делать, если я жена? Si yo esposa, ¿qué tengo que hacer como esposa? Если я человек, который процессуальное лицо, где-то работает, как мне себя вести вообще нужно? Si yo un empleado, trabajador, ¿qué tengo que hacer allí? То есть нам нужно учение Христово, Entonces hay que tener enseñanzas del Cristo. а учение Христово, он говорит: я ничего не говорю, я говорю только то, что говорил Отец.
Y enseñanza del Cristo es que cuando Yeshua le ha dicho, yo nada no enseñó mío, yo todo digo que de mi Padre. Помните, Павел говорит, ¿Acordáis que dicho Pablo? спасайтесь от рода сего развращенного. Tenéis que salvar de este linaje impío. То есть выходите с этого мышления, в котором живут все, станьте совершенно другими людьми. Tenéis que salir de esta mente gentiles. Приходите в общину, Tenéis que venir a una comunidad, выполните основные 4 требования, чтобы стать частью ее. cumplir estos 4 mandamientos de mínimo И каждый шаббат собирайтесь для того, чтобы изучать, как вам жить. y cada sábado de reposo tienes que escudriñar cómo tienes que vivir. Потому что Господь готовит себе особенный народ. Porque Dios está preparando un pueblo especial. Он не готовит общество фанатиков, верующих в Иисуса. Él no está preparando una comunidad de fanáticos que creen a Jesús. Он создает общество грамотных людей, которые знают, как на этой земле жить. Él está edificando una comunidad que lo sabe cómo tiene que vivir. Помните, что говорил Бог своему народу? ¿Acordáis que Dios estaba hablando a su pueblo? Выполняйте все мои постановления, Tenéis que cumplir todos mis estatutos чтобы эта земля не извергла вас. para que la tierra no los echaba. Очень интересно. Muy interesante. Земля извергает людей, которые живут нечестиво. La tierra echa a las personas que no escudriñan su palabra. Зачем нам нужны Божьи заповеди? ¿Por qué nosotros necesitamos mandamientos de Dios? Чтобы Богу угодить. Para hacer algo bueno a Dios, Да вообще нет. servir, agradar, Чтобы тебя земля не извергла отсюда вообще. para que tierra no te rechaza, echaba fuera. Я когда думаю о Боге вообще, Cuando yo pienso sobre de Dios, мы часто такие говорим фразы, nosotros muy frecuente hablamos как будто настроение Всевышнего зависит от моего поведения. que su estado depende de nosotros. На самом-то деле настроение Бога не зависит от меня. Pero su estado no depende de humanidad. Мое настроение зависит от того, как я себя веду. Mi estado depende de mis hechos. Если я начну поступать неправильно в адрес Всевышнего, Si yo empiezo a hacer algo malo con Altísimo, то худо будет не ему, худо будет мне. entonces mal será para mí, no para él. И поэтому стоит подумать, выгодно ли мне это. Y por eso tienes que pensar bien hacer para ti. Я недавно разговаривал с одним человеком. Yo hablaba con una persona И очень интересный у меня получился разговор. y una conversación muy interesante. И мы разговаривали непосредственно насчет этой темы. Y hemos hablado sobre este tema. И мы говорили, как угодить Всевышнему. Y estaban hablando cómo tenemos que agradar al Señor. Я говорю, если ты должна понять одну такую простую вещь, Y yo digo, tú tienes que aprender una cosa, что если ты начнешь почитать Всевышнего, то от этого хорошо будет только тебе. si tú empiezas a honrar a Dios, solamente va bien para ti. Все эти заповеди не для того, чтобы подчинить нас Богу. Estos todos mandamientos no solamente para someter a Dios, Чтобы эта энергетика жизни, которую Бог запустил на этой земле, не уничтожила тебя. es solamente para que la vida, energía de vida, no ha matado a ti. Дух Божий создал порядок на этой земле. Espíritu Santo creó un orden aquí en la tierra. И если я нарушаю этот порядок, Y si yo voy a incumplir con este orden, то кто такой я вообще? ¿quién soy yo? Божественный порядок нарушиться не может. La orden divina no se puede incumplir. А разрушиться могу только я. Puedo solo yo destruirse, quebrantarse, Потому что есть автор, который сотворил этот мир.
Porque hay un autor que creó este mundo. И я попал в этот мир. Y yo estoy en este И mundo. у меня есть два варианта. Y yo tengo dos opciones. Либо узнать, что Творец здесь придумал, Una que voy a saber, escudriñar que Dios tiene en Torah и использовать все эти законы для себя, y utilizar todas las leyes para mí mismo и получить так называемое благословение. y aceptar bendiciones para mí mismo. Либо проявить неведение и незнание, O no escudriñar nada, no estudiar и не дай Бог бунтарство, y también estar contra de Dios и в конечном итоге потерпеть фиаско на этой земле. y al final a terminar mal. Но мы еще не начали, Любовь, с вами. Не будем. Хорошо, мы сегодня сделаем такое вступление. Мы посмотрели только один стих, мы еще этого не прошли. 1%. Да, но я думаю, что это очень важно было рассмотреть. Pero es muy importante mirar hoy, Потому что мы все с вами стали частью или станем частью окончательно церкви. porque nosotros seremos una parte de iglesia И мы должны понимать, как это работает все. y tenemos que entender cómo esto todo funciona. И самое главное, воспринимать заповеди не как что-то страшное, что Бог меня как бы тут ограничивает, Y muy importante percibir los mandamientos no como algo malo o muy difícil. Бог не ограничивает нас. Dios no pone límites. Он защищает или спасает нас с помощью заповедей. Él proteja y salve con ayuda de mandamientos. И наша задача узнать, как это работает. Y nuestro objetivo es saber cómo esto funciona. И мы опять продолжим рассуждать на эту тему. Y nosotros vamos otra vez a hablar sobre este tema. Все глубже, глубже и глубже. Más profundo y profundo. Амин. Amén. А сейчас, я думаю, мы сможем поработать по вопросам и ответам.